Кабернегиатов звезда Кудани. Бронзовая и серебряная медаль продекса 2012-2016. 12 градусов. 35 сам. Да, до 40 это технология. показателям. Мы не можем порог здесь от себя. Мы можем от себя пороть только в купажах. То есть смешивание нескольких сортов, как духи готовят, да? Ну как... да. вот. поняли, да? То есть здесь уже творческий процесс наших виноделов, за лаборатории и наших технологов-виноделов. Понравилось? которые настаиваются, выбраживаются при помощи каких-то трав, каких-то фруктов, называются сейчас винни напитками. Вы сейчас, если кто поедет на экскурсию на завод, винзавод или джипс, такие бренды наши, улыбка, темные глаза, черные глаза, Видно это, это обыкновенное, полусладкое вино, которое выпродело всего лишь на 9 градусов. Спирт сюда не добавишь, да? Сейчас расскажу. Спирт сюда не добавишь. А что же с ним делать, чтобы оно было вкусно, приятно и хорошо? Так вот, мы добавили сюда мяту виничную, настоящую, живую. Мяту. камина да здесь на ва да здесь на вашу шоколад другой на ваш вкус поэтому да поэтому я предлагаю лучше сферуктами. с фруктами с клубникой с клубникой попробуйте с клубникой вот сейчас немножечко уже пойдет клубника вы можете уже составить ранняя да уже пошла которая в теплицах в